Остальная часть косы, размытая штормом. Ай-яй-яй. Договора о дружбе, сотрудничестве и партнерстве Украина стала считать промоину в Зачем одностороннем ты порядке хочешь по макушке государственной давать? границей. А Россия в итоге потеряла все Алиска, судоходные пути и рыбные пастбища. Алиса. Украина предлагает разделить Азовское Алиска, море. Алиска. 70% Азовского моря. А там есть проблема. Мы выращиваем из икры осетров. Я ему сейчас...